Настройки режимов откашливателя Philips Respironics Cough Assist E70. Эти настройки можно проводить только при полном доступе. Это когда отображен в правом углу открытый замочек. Нажимаем на кнопку «Настройки». Предварительные настройки. Здесь их 3. Вот. Первая у нас ручная осцилляция. Вот. Режим изменить можно сделать ручной, автоматически или расширенный автоматически. В ручном режиме можно настроить только давление при вдохе, поток, давление при выдохе и осцилляция. Давление при вдохе измеряется в сантиметрах водного столба, как и при выдохе, да, и настраивается вот таким образом. Например, 20 установили. Поток. Все, кстати, отображается на графиках. Низкий, более пологая набор давления. Средний, высокий, резкий набор давления. Осцилляция. Это вот на графике, это изменение потока вдоха. Осцилляция, можно изменять частоту и амплитуду. Вот она здесь на вдохе может быть, либо выключена, либо на выдохе, либо оба. И вдох и выдох имеют осцилляцию. Вот на графике это показано. Для того, чтобы завершить и выйти, нажимаем кнопку «Завершить», выходим, производим терапию. Нажимаем терапию и вручную меняем вдох на выдох. Пауза. Следующий режим, например, автоматический. Можно включить функцию Cough Track, то есть эта функция запускает процедуру только когда в контуре чувствует дыхание пациента. Когда понижается давление, вот таким образом на графике вот это вот падение давления, тогда начинает процедуру. В автоматическом режиме настраивается давление, время вдоха, время выдоха и время паузы. Вот, время вдоха, осцилляция, так же как может быть изменена, либо выключена, либо вдох или на выдохе, со своей амплитудой и частотой. Вот, например, это была предварительная настройка 3, например. Завершаем. При запуске терапии в режиме авто она будет проходить столько циклов, пока мы не выключим саму процедуру. Вот она чувствует вдох, производит процедуру. Дальше пауза, пока не почувствует следующий вдох. Выключаем нажатием на кнопку ожидания. И еще есть режим расширенный авто. В этом режиме мы можем задать дыхание до терапии. Это то давление воздуха и количество циклов, которые он подаст до терапии. Только вдох в пациента. Давление этого процедуры можем задать. Поток, опять же, средний, высокий, низкий. И время. А также можем задать количество толчков кашлевых, которые будет выполнять аппарат после запуска терапии. То же самое по выдоху. Осцилляцию можем включить и дыхание после терапии. Либо включить, либо выключить. То есть он после 3 циклов вот этих 3 толчков потом может еще некоторое время вдыхать воздух пациента с заданными параметрами. Вот этот расширенный авто, он работает так. Запускаем терапию. Вот 2 цикла просто запуска воздуха, который мы сделали. И 3 цикла откашливания. Вот один делаем.
Второй, опять же, cough-track, он ждет, пока не будет вдох. Один цикл, дальше ждет опять вдоха. Здесь показано, сколько осталось. Второй цикл, ждет вдох. Третий. И пошло второй цикл процедур опять. 2 раза запускает воздух. Опять делает 3 цикла кашлевых. И переходит в режим ожидания. Если мы выключим функцию cough-track, то он будет делать то же самое, но с заданными временными параметрами, независимо от вдоха пациента. Вот пошел цикл откашливания, пауза 2 секунды, опять по 2 секунды идет на вдох-выдох. Пошел второй цикл, последний уже. И потом, после окончания этого цикла, он перейдет сам в режим ожидания. Вот, перешел в режим ожидания. То есть после того, как мы настроили 3 режима, так как нам нужно, вот режим 3, 2 и 1, мы можем войти в меню, выбрать параметры, доступ к меню и изменить на ограниченный. Окей, завершить. И в таком режиме, когда мы передаем пациенту, он не сможет изменить настройки, а может только выбрать между предустановленными режимами. Вот. Второй. Первый режим таким образом настроили. Выбрать второй. И пользоваться без изменения тех настроек, которые установил доктор.